Приветствую вас, дорогие зрители! Вы на канале Прибежище Странника, и на нашем сегодняшнем обозрении рубрика «Опробуем», а игра называется Храп 2, Snoring 2, Дикий Запад. Поехали! Сегодня будем снова будить слоника, да? О боже, как громко, да? Так, друзья мои, слишком громковато, да? Ну вот, зашибись. Сейчас будем начинать, да? Что ж, поехали. Так. Сыграй в храп первую часть. Мы уже играли. Начать, да? О. Ага, бонусные уровни, да? Ага. То есть, получается, тут есть 27 уровней, да? 24 обычных и потом 3 бонусных. Ну что, тут еще баксы есть. Сон оглушительно храпит. Помоги его разбудить. Попробуй щелкнуть по сове. Свинки катятся, если их толкнуть. Зебра умеет подпрыгивать. Так. Блин. Не туда нажал. Ну вот. Поехали дальше. Мне нравится вот щелки по корове, и она покатится. Щелка по ней еще раз, и она остановится. Если пингвина подтолкнуть, то он начнет играться. Ну, короче, классика жанра, да? Так. Блин, вот мне нравится, что сон... Так, а можно, в принципе, еще раз? Попробуем, да? Подтолкни жирафов, чтобы опрокинуть их, как костяшки. Блин, мне не нравится, что таймер все еще идет, да? Чем быстрее ты пройдешь уровень, тем больше звезд получишь. 800 это 3 звезды, 700 2, 701. Странная логика. Так, еще раз. Отлично. Странная, конечно, игра, если подумать, да? Пам. Ну, зачтется. Еще раз. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Так. Поехали дальше. Если ты не сможешь пройти уровень, воспользуйся прохождением, да? А, еще раз давайте. А, я понял. Давай, просыпайся, задолбал, вставай. Гребаный шашлык. Так. А, я понял. То знаете, тут можно даже не думая, да? В чем-то. А, можно похитрее сделать, смотрите. Хоп. Давай, не хрюкай там. Да, блин. Да ладно, давайте тогда, пускай он сейчас поднимется. Давай, падай. Вставай, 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 пора просыпаться. Ну тут опять же как-то все топорно, знаете, все-таки. Да, как-то
Так, еще раз. Я... Блин, опять нафиг мне этот сайт нужен? Я и так сижу на легендарном Ньюграунсе, да? Давай, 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 вставай, вставай, вставай. Мы тут спидраним в каком-то смысле. Так, давайте подумаем лучше, да? Я, кажется, понял, как тут. Давай, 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 давай. Так, давайте по новой. Пошла жара. Так, тут надо думать уже. Может, свинью здесь подтолкнуть. Я понял, тут можно мост с жирафом сделать, да? И потом свиньей сюда, да? Давай, свинка, тащи. Так. Па-бам-бам. Па-ба-бам. Бам-бам-бам-бам. Так. Тут все просто. Пам-пам. Ладно, это было не думая сделано. А вот нафига вот козе баян? Вот это вот свинья здесь к чему? Я понял. Давай, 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 давай. Чутка не хватило. Надо подкачаться. Опа! Так, сказал бедняк. Я думал, что это декорация. Он здесь оказывается... Хопа. Так, корова, давай. Я понял, я понял. Корова. Давай. Под грибами находится эта корова. Честно слово. Так. Давай. Да, ё-моё. Давайте сначала. Я тут не знаю, как правильно рассчитать, то есть... Да что ж ты будешь делать? Это реклама первой части, да вы обалдели. Давайте сейчас попробуем. Опа! Давай, свинья, кабанчик. Да ты чё, угораешь? Па-бам-бам, пара-бам-бам-бам. Храпит, зараза. Так. Давайте переждем. Не хватает чуть-чуть прям, да? Так, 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 слишком рано. Можно сейчас, в принципе, начинать, да? Вот так вот. Блин. Сейчас. Так. Угу. Тут реально типа непросто, да?
Сейчас этот уровень такой самый непростой. Да, я так понял, нужно рассчитать правильный момент, да? А, вот. Почти, друзья мои. Еще раз. О, да! Ну все, поймали. У свинья ковбой разбудила, досадила проклятому слону. И снова спрятался он. Так, я понял. Так, еще раз. Так. Блин, давайте тогда вот так вот делать. Опа. Твою же дивизию, да? Блин, тоже непростой уровень. Ну вот, пошли вот первые сложности, да? Еще раз. А реально, а как тут этого... Как этот хобот-то? Я так понял, нужно просто без устали фигачить. Так. Так. Еще раз.
Ну хорошо, давайте попробуем хотя бы так, да? А что если вправду, типа, попробовать зафиксировать корову, да? Так. Так. Doch einmal bitte. То есть нужно как-то по ногам зарядить, вот, я понял, вот. О! Я понял. Блин. Слишком рано. Еще раз. Да, чтоб тебе. Ну ладно, я знаю, как зато теперь как пройти на две звезды, да? Так. Да уж. Почти! Вы чё, угар? 799. Козлят, джентльмены. Да пошли вы. 4 очка, дурак. Не, я просто хочу посмотреть полностью уровень здесь вот. Не только перфекционизм еще, да? Какой-то. Хотя я не говорю, что я перфекционист прям, да? Да вы... Хорошо, давайте следить снова. Прямо ручку в затворе, это как в револьвере, да? Как в вестернах! Бам! Зараза. Да уж. Бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам. Вы что угораете? Так, еще раз. Ну, в принципе, я думаю, возможно. Надо одно очко добить. Мы максимально близки к 3 звездам. Так. Блин, еще раз. Да вы шутите, что ли? Дайте мне 800. Какие 799?
Ну, прям ну, чуть-чуть не хватает. Вот ювелирная работа должна быть, да? Давайте отсюда тогда. Ура! Прямо точь-в-точь. Открыт бонусный уровень пираты. Ну, посмотрим. Давайте посмотрим, что тут можно сделать. Давай, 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 давай. Да, я так понял, нужно снова тут все рассчитать, да? Ну давайте вот так попробуем. Ну тут было легко. Так, ага, ага. Угу. Так. Вот, блин. Ну тут все понятно, цепная реакция, да? Да, ё-моё. Наркоманка корова. Так. Ладно, давайте тогда чуть попозже начнем. Вот отсюда скажем. В теории, если время замерять, можно пройти более так качественно, да? Так, сейчас корова спровоцирует пингвина своими ногами, да, копытами. Давай, бей! Прекрасно, 3 звезды. Угу. Давай, давай, давай. Да ты задолбался своими грибами. Воу, давай, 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 давай. Под наркотиками находится, мне кажется, эта корова. А это детская игра, друзья мои. А вот смотрите, как двоится у коровы. Блин. Вот такая вот игра, да? Перевернутая, да? Как тебе там? Все нормально? Давай, просыпайся. Пора на работу, вставай. Ух ты ж. Я понял. Получай. Но тоже легко. Так. Ну тут вообще легкотня. 21 уровень. По идее, постепенно кривая сложности должна увеличиваться, но тут... Так, я понял. Тут надо, чтобы дорожки сошли. Ну, е-мое, что ж ты будешь делать? Давайте здесь попробуем.
Так, еще раз. Свинка, ты куда, блин, елки-палки? Так, давайте вот так попробуем. Прям тут, знаете, как точно нужно, блин, бить. Но это посложнее уровень уже пошел, да? Тут как-то, знаете, с уровнями, со сложностями уровней как-то все-таки... То есть сложные, то их нет. Тут стена, блин. От черт. Да уж. А, я понял. Надо вот здесь вот, знаете. Да уж. Тут, знаете, тут надо вот именно что попадать. Но это не совсем пазл все-таки, да? Ну да ладно. Храпит. Это, блин. Еще раз. Да что ж ты будешь делать? Так. Опа! Ё-моё. Да ладно! Так просто. Прекрасно. И предпоследний уровень пошел, да, я так понял? Я понял. Так, я понял. Так, еще раз. Еще раз. Блин. Так.
Еще раз. От блин. Так. Дохайнмаль. Ладно, я понял, надо вот переждать. Вот так вот. Да ты издеваешься. О, да блин. Слишком быстро. Еще раз. О, ну и задача, да? Па-бам-бам, па-ба-ба-бам-бам-бам. Еще раз. Не, просто, знаете, практикуюсь немножко, да? Не всегда получается, понимаете? Теперь ждем. Блин. Еще раз. Пошла жара. Нужно еще раз. Да, елки-палки. Угу. Дохайнмаль.
Так, еще раз. Блин. Еще раз. Да что ж такое? Непростой уровень. Так. Так, еще раз. Еще раз. Блин. Ура! И последний уровень, да? Так, я понял. Ага, я понял. Ага, то есть и потом сюда. Ну, я понял, цепная реакция. А, а, кажется, я понял. Кажется, я нашел способ поинтереснее. Давайте попробуем еще раз. Замечательно. Отлично. Поехали к бонусным уровням теперь, да? У нас все открыто, да? Да. Начнем с этого, да? О, в первую часть отсылка, да? Ну, в принципе, тут решение есть. Прыжок. Потом здесь надо прыгнуть, да, свинье? Давай, свинка, работай. Ну все. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Дальше пиратский уровень, да? О, у нас столько долларов.
Ух ты ж, ё-моё. Пираты, пиратики, морские акробатики, да? Так, давайте тогда сейчас начнем, да? Ну тут тоже легко. Но все, мы взяли верх, одержали верх над пиратами. И это, да? Ну тут вообще, как, блин. Скукота какая-то, блин, немного, да? Хотя тут нужно немножко рассчитать, да? Давайте тогда начнем отсюда, да? Опа! Тут чуть посложнее, конечно, но... Ну все, это... Ну вот и все, да? Друзья мои. Мы вроде бы, да? А вот на что деньги-то уходят? Мы заработали 20 тысяч баксов. Мое почтение. Да? Так что как-то так. Ладно, давайте тогда попрощаемся. Вот такая вот игра, да? Пазлы, да? Тут, конечно, были сложные уровни, где надо было как-то вот... Знаете, скорее даже не проявить смекалку, а... как сказать... Использовать... друзья мои... тайминги правильно, вот. Чтобы пройти. Ну, получилось. Давайте тогда на этом попрощаемся. Если вам понравилось это видео, друзья, ставьте лайки, если нет дизлайки. Вы были на канале Прибежище Странника. До скорой встречи, господа миледи. Всем удачи и пока.